Это хозяин квартиры нашей. Не сажал вниз. О, бать, посмотри. 32 зуба. Сними вот эту картину, вот эту вот серединки, в которой женщина. Мне нравится очень. Красиво. Вплотную сними. Там рядом такая ужасная саппортинг. Реально просто какой-то интерес. Наташа Гришкова сегодня. Можно я дам интервью? Пожалуйста. Сегодня Наташа Гришкова, знаете ли, вот сейчас делала свою прическу. А знаете, А 2 часа Ольги. нет, а мою прическу она сделала за 3 минуты. И вы посмотрите, что за прическа. Мам, жалко меня. Просто супер. А мне жалко. Ты пробиваешь слезы у зрителей. Я сама уж заревела. Слава Богу, вы верите, что Христос жив? Да. Тогда Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Пожалуйста, повернитесь друг к другу, кто рядом с вами стоит, и поприветствуйте. Скажите: доброе утро, я приветствую тебя, брат, сестра, улыбнитесь.
сегодня проснулся. Сказать, что его любви. Уши открой нам, помоги нам услышать, открой нам глаза. Сегодня снова облеки нас силой Духа Святого. Говори сегодня к нам, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Давайте мы общим пением еще споем песню. Хочет всех людей Господь благословить. Потому что сегодня действительно Бог хочет каждого из нас благословить. И Он хочет, чтобы этот день мы снова начали вместе с Ним. Хочет всех людей Господь благословить, ведь благую в сердце каждому вложить. Дверь открой широко, сердце распахни, Иисуса ты. Господь говорил о том, чтобы плод пребывал в нас, то есть, чтобы мы сегодня шли по жизни, делали добрые дела, и люди, видя эти добрые дела, прославили Бога за это. Иисус, Ты мой лучший друг, Ты мне близок, когда мне трудно, когда сердце заноет вдруг, Ты один, утешитель чудный. Без Тебя нет покоя мне, без Тебя лишь одно томленье, лишь в Тебе нахожу вполне я душе моей успокоение. Если даже оставят друзья, и весь мир от меня отвернется, знаю, Ты не оставишь меня, наша дружба вовек не порвется. Ты один понимаешь все, нужды знаешь мои и тайны, Ты со мной. Что же нужно еще мне искать на земле печальной? Краток стих мой и беден язык, чтобы сердце излить благодарность. О Иисус, как в любви Ты велик, Ты и счастье мое, и радость. Отец Небесный, мы с любовью за все Тебя благодарим. Мы Сына Твоего, омыты кровью, пред Тобой в благодарении стоим. Слава всемогущему Богу, Он был, Он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу во веки веков. Отец Небесный, любим мы Тебя.
дождем среди ночи дня. Твое царство пусть же будет внутри сердца нас. Свою силу прояви ты, Боже наш, слава всемогущему Богу. Он был, Он есть и вновь грядет, слава всемогущему Богу во веки веков. Святое имя возвышаем мы, слагаем нужды все пред Ним одни. Ароматы славы Божьей ощущаем мы. Преклонитесь и будьте спасены. Слава всемогущему Богу. Он был, Он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу во веки веков. Во веки веков. Later today, I'll give my sermon, but this morning I would just like to tell you a little bit about myself and what God means to me and some of my feelings about Russia and what I believe God wants to do here. Сейчас я хочу вам рассказать несколько слов о себе и о том, что Бог от меня хочет, чтобы я сделал в России, и вообще просто несколько Однажды небо улыбнется облаками и запахает мотыльками на лугах. И кто-то новый нарисует вместе с нами траву и солнце и улыбку на губах. Однажды небо улыбнется вместе с нами и нам подарит разноцветную мечту. Навстречу свету небеса за облаками мы возвратимся в необъятную страну. Вместе мы снова вместе, вместе мы идем по солнцу. Вместе мы снова вместе, вместе по дороге за Христом. Настало время набирать друзей дорогу, сестер, братьев, и сюда с тобой возьмем. Настало время нам с тобой вернуться к Богу. Он нам поверит и откроет нам всегда. Вместе мы снова вместе, вместе мы идем в отцовский дом. Вместе мы снова вместе, вместе по дороге за Христом. Однажды небо улыбнется облаками, и ты откроешь голубую высоту. И все тревоги и печали под ногами мы возвратимся в миром Божию страну. Вместе мы снова вместе, вместе мы идем в отцовский дом. Вместе мы снова вместе, вместе по дороге за Христом. Вместе мы снова вместе, вместе пойдем
пожалуйста. Из Екатеринбурга. Они сейчас поют песню. Вот. И не забывайте о том, что у них голоса немножко охрипли, они немножко заболели, поэтому строго их не судите, пожалуйста. Думаю, все мы согласны с тем, что любовь Божия – это причина всего происходящего в нашей жизни. И то, что мы здесь, на этом месте, вместе собрались, это тоже благодаря любви Божией. Мы желаем спеть песню, в которой прославляется любовь Божия. Счастье, жизнь моя, и дома, и в дороге пою всем сердцем я. И дома, и в дороге пою всем сердцем я. Она идет со мною, как песня про Христа, с ней радостной дороги, и не страшна беда. С ней радостной дороги, и не страшна беда. Иисус, Ты чудесный Господь. Ты кроткий огнец, сама чистота. Ты свет для нас, Ты звезда в ночи. Ты чудесный Господь. Иисус, Ты чудесный Господь. Ты кроткий огнец, сама чистота. Ты свет для нас, Ты звезда в ночи. Иисус, Ты чудесный Господь. Иисус, Ты чудесный Господь. Ты кроткий огнец, сама чистота.
тобою быть хочу всегда. И не забыть твоей любви, твоих протянутых рук, что подарили мне спасение одну. Той встречи день настанет вновь, и там увижу я Тебя, Христос, моя любовь, что вел меня в края. Иисус, о Иисус, Тебя увижу я тогда. Иисус, о Иисус, с Тобою быть хочу всегда. Пришел к Тебе когда-то я, и грусти не скрывал. Сказал, прости, Христос, меня, и Ты мне руку дал. И лишь с Тобой всегда светло, хоть дождь не крапит снег. Мне дышится всегда легко, когда Ты рядом есть. Иисус, о Иисус, Тебя увижу я тогда. Иисус, о Иисус, с Тобою быть хочу всегда. И хотел бы просто поделиться своими мыслями на эту Я бы тему. хотела поиграть в такую евангелистскую игру. In America, we have done this many times at camps and student conferences. Мы играем в такую игру очень часто в лагерях и студенческих конференциях в Америке. This game simulates our need to share the gospel with the entire world. Эта игра показывает, как важно проповедовать Евангелие во всем мире. Now, there are some basic things you need to know about this simulation. И я хочу вам рассказать несколько вещей об этой игре. First, it is only a simulation. Во-первых, это просто игра. The first rule Первое правило is that even if you're a believer, – это то, что даже если вы верующий человек, if you do not hear the gospel from one of the disciples, если вы не услышите проповедь, вот, то есть вот эти слова, которые скажет один из учеников, you cannot be a believer. вы не можете быть верующим. The reason for this Причина для этого is because it shows the importance of preaching and missionary work. это то, что это показывает важность проповедования Слова Божьего и миссионерства. Paul in the book of Romans says, how can they hear unless a preacher is sent to them? Кто-то выйдет сюда и скажет, что он Бог. This will be Vitaly. Это будет Виталик. And Vitaly will tell you his goal and purpose and love for you. И он скажет вам о своей цели и о своей любви. He will describe disciples Он опишет учеников and that he is sending these disciples into the world. и скажет, что он посылает их в мир. The purpose of these disciples is to share their faith with the entire group. Цель учеников – поделиться со всем Словом Божьим, со всеми Словом Божьим. Now remember, it's very important that you listen to the words of the disciples, И помните, очень важно слушать их слова, слова учеников. because periodically during the game, Потому что время от времени, в течение игры, there will be a man appear who will be Satan, здесь появится человек, который будет сатаной. and he will come forward and he will say that there has been a terrible catastrophe, Он выйдет сюда и скажет, что произошла ужасная катастрофа. and he will tell your number, И он назовет ваш номер. and you will be asked to report either to the gate of heaven.
И вы должны будете подойти к вратам рая. Это рай. If you do not answer the questions properly, or if you have not heard the gospel message from a disciple, Если вы верно не ответите на все вопросы, или если вы не разговаривали с одним из учеников, you will be escorted downstairs to hell. вас отведут вниз в ад. Вот и все. Сережа Дулин говорит, а где Луна Авраама? Я Бог. Я тот, кто сотворил весь мир. Я люблю людей, но как жаль, что они ушли от меня. И для этого я выбираю 12 человек из людей. Я поручаю им нести эту весть. Я доверяю им. Я хочу, чтобы они эту весть распространили по всему миру. Я хочу, чтобы вы сегодня услышали эту весть. И чтобы вы сегодня могли войти в этот рай, который я приготовил для вас. Поэтому сейчас эти 12 человек будут рассказывать вам мою весть. Вы можете просто ходить, гулять, общаться. Это время свободно, можете вставать. Но эти 12 человек будут вам рассказывать эту весть. Но будьте осторожны, я предупреждаю вас. Будьте осторожны. Что такое? Они что не делают-то? Не знаю, Только мне что-то подумал? а кто вы будете? И мы выбираем. Мы можем ходить, А что они должны рассказать? Они нас должны заевангелизировать. А потом идем в рай, и не отвечаем. Оля, Это что за водки? Вообще-то это на косу не похоже. Случилось страшное несчастье. Номер 143 и 156 переходили улицу в неположенном месте. Номер 160, 180, 79 вошли в лес за грибами и наткнулись в долину. В том же лесу номер 76, 25, 159 и 226 были укушены клещами. Номер 118, 43, 142, 81, 83, 246, 278 съели испорченные грибы. Все названные выйдите к воротам рая.
180, 246, 83, 81, 142, 76, 160, 143, 43, 21, выходите сюда, на сцену. 226, 159, 279, 156, 278. Илюха, ты попал. Люди,